Доброго дня, я рада вітати наших гостю, пані Світлану Гапоних. Пані Світлано, я знаю, що ви дуже багато охоплюєте діяльності, сфер активності, навіть будь помилитись. Скажіть, будь ласка, про себе кілька слів. Чим ви займаєтеся? Я координатор ресурсного центру розвитку громад Печенірського району. В общем-то, я жінка, я люблю займатися, займаюся розвиттям децентралізації влади. очень так детально изучаю этот вопрос, работаю с депутатами и отправляю их на курсы обучающей программы. Занимаюсь грантами, написанием грантов и внедряю их в жизнь в наши громады. Но для меня, в общем, цель всей моей деятельности это розвиток территориальной громады. И если мы будем смотреть детально, ее изучать, то можно сказать, что можно разделить это на такие этапы. Это место, в котором я живу, и я занимаюсь развитием сельского зеленого туризма. У нас в районе есть несколько программ. Это деревня выходного дня и развитие депрессивных территорий. Следующим этапом для развития территориальной громады у нас существует, тоже работаем над программой кооперации, то есть создание кооперативов. Следующим этапом мы планируем создать дурачью службу, пройти курс обучения в Полтаве, создать дурачью службу, в котором в каждом из и сели, селищ нашего района будут дурадники, которые в разных направлениях будут работать в этой службе. И таким образом мы та тоже точно так же будем нашу громаду змеивать. Я не очень говорю, хорошо говорю на украинском языке, поэтому прошу прощения, что идет русский и украинский что я еще делаю такого. А, ну еще у меня есть хобби, которым я занимаюсь. Многие спрашивают всегда, откуда ты берешь столько энергии. У меня есть мое хобби, это психология, хотя я закончила институт, именно факультет психологии, но один из институтов ⁇ мое дополнительное образование. Но это мое хобби. И через такие практики физические, духовные, дыхательные, я разрабатываю систему автономного мониторинга, когда человек может сам контролировать себя и смотреть, что же у него происходит в его биологии, его энергетике, и в зависимости от того, какую информацию он получает. Но это вот этот вот механизм, создай себя сам. Я его применяю, провожу такой эксперимент на себе. Начала писать книгу на эту тему. И, в общем-то, его можно применить для всех людей, женщин и мужчин разной возрастной группы, именно для реализации своих целей и задач и выполнения миссии на, своей, на этой земле, в этом воплощении. Ну вот, коротко себе спасибо. Паня Светлана, ваша активность просто выражает. Я спостерегаю, как много вы всего робота И Знаю дуже багатьох жінок і чоловіків, які захоплені просто вашою діяльністю. Я хочу побажати щоб все вдавалося, щоб ваша книга була дописана, і ми могли з нею насолоджуватися і брати зі практичні поради. І насамкінець, що ми побажали нашим жінкам, активним жінкам, для того, щоб життя їхнім було краще, активніше. Таку пораду від пані Світлани Гапоник. Я хотела бы, чтобы все женщины мира были счастливы. И чтобы они конкретно реализовали себя так, как хотят они. Чтобы хотели они были женщинами, востребованными, красивыми, любимыми, самодостаточными. И при этом всегда возле них были та, те мужчины, которых они достойны и которые достойны они. Дякую даже вам за то, что были сегодня наши До новых встреч у программы Гендер Онлайн на Гендер Ченнел. До побачення. До свидания, спасибо.